Говорим обо всем и о каждом. Давайте представим, рухнуло здание, под обломками люди. Техника не всегда может их найти, но есть те, кто чувствует жизнь даже сквозь бетон и пепел. Четвероногие ангелы-спасатели, которые не носят касок, но рискуют собой, чтобы спасти других. Сегодня мы отправимся на полигон МЧС, где готовят настоящих супергероев, собак, которые ищут пропавших в лесах и техногенных завалах. Сейчас мы познакомимся с тем, кто знает о собаках-спасателях все. Игорь Коцырюба, начальник Казанского поисково-спасательного отряда МЧС России. Игорь Иванович, на чем специализируется ваш отряд? Расскажите более подробно. Основная задача нашего отряда все-таки является оперативное реагирование на чрезвычайные ситуации, которые происходят на территории Республики Татарстан за ее пределами. Но одно из основных направлений, которые мы культивируем и будем развивать в дальнейшем, это подготовка собак служебных для поиска людей в техногенных природных завалах. Это очень сложная такая работа, которую выполнять не каждый человек может. Для этого нужно иметь и определенные знания, понимание поведения собаки. Я так думаю, что об этом вам лучше расскажут наши кинологи, которые занимаются непосредственно каждый со своей собакой, занимаются общим курсом дрессировки, занимаются подготовкой на поиск собак, подготовкой собак на поиск людей. Давайте с ними знакомиться. Собаки-спасатели – это не просто животные на службе, это партнеры, которые доверяют своему кинологу даже в самом пекле. Сегодня с нами люди, которые знают об этом доверии не понаслышке. Спасатели-кинологи Казанского поисково-спасательного отряда МЧС России Екатерина Маклакова и Святослав Яковлев. Екатерина, давайте начнем с самого главного. Как вообще собака становится спасателем? Это врожденный талант или результат жесткого отбора? Это какие-то врожденные характеристики, большой отбор, и тренировки, в основном тренировки. То есть собака физически должна подходить под нашу службу, она должна быть... То есть есть какие-то критерии? Есть. Она должна быть не маленькая, не брахицефал. То есть, грубо говоря, она должна быть анатомически правильная собака. Но правда ли, что не каждая собака может стать спасателем? Какие-то породы именно чаще всего идут в героя, а какие-то категорически не подходят. 100% не все собаки подходят. Здесь нужно разделить, и нужно определенные критерии вывести. Они у нас есть, отработанные годами, по которым мы сравниваем собак. Сначала мы определяемся с породой, какая больше тебе подходит. Дальше мы смотрим на ее характеристики, для чего была создана порода. И уже, если есть какие-то нюансы, мы их просто в ходе тренировок просто корректируем. Вы когда-нибудь задумывались, что чувствует собака, когда идет по запаху, может быть, волнение, азарт? Что для нее это? Может быть, просто игра? Да, для собаки это просто игра, она играет. И, конечно, когда она попадает в запах, идет по запаху, идет к человеку, она испытывает радостное возбуждение, потому что она сейчас дойдет, и это для нее будет такой небольшой праздник. Все будут радоваться за нее, будут с ней играть, либо будут ее угощать. То есть получит вознаграждение. Она получит вознаграждение. А что вы испытываете? Это же ваши подопечные. Да. Гордость, радость. Да, как минимум удовлетворение все-таки мы испытываем. А как вы имитируете реальные чрезвычайные ситуации на тренировках? Может быть, используете искусственный дым, взрывы, крики? Если мы говорим уже о поздних этапах тренировок, мы стараемся найти такие объекты, где мы действительно можем сымитировать обрушение. То есть мы какие-то очень глубокие закладки делаем, мы добавляем много раздражителей. То есть все-таки создаете реальные спецэффекты? Да, у нас самые классные наши тренировки, это когда мы в рамках учений, которые мы или организовываем, или в которых участвуем, мы добавляем туда кинологическую составляющую и отрабатываем все максимально приближенно, с тем же темпом, с тем же стилем работы, с которым потом столкнемся. Ну а бывает так, что собака во время тренировок настолько увлекается поиском, что перестает слушаться? Как тогда действуете? Это тогда недоработка, и с которой в будущем нужно будет к следующей тренировке или к следующим испытаниям уже подойти с большим вниманием. Такое встречается, как правило, встречается у молодых и очень азартных собак.
Когда-то я думала, что герои – это те, кто бесстрашно бросается в огонь или поднимает тонны бетона. Но сегодня я поняла, иногда самое важное – просто уметь чувствовать. Чувствовать чужую боль сквозь толщу земли. Чувствовать страх потерявшегося ребенка за километр. Чувствовать, что ты нужен, даже если у тебя 4 лапы и нет ни слова, чтобы сказать «я тебя спасу».